Показывает кинокомпания Touchstone Pictures. Ой. Так, что у нас сегодня? Опять DAF. Так, пробег у нас 923 тысячи. Так, по данному автомобилю Focus. Так, регулировка клапанов, суппорт подкусывает, помпа или вискомуфта шумит, в районе моторного отсека спереди шелест, свист, капли антифриза на корпусе помпы, кронштейн заднего крыла, на рулевой суппорт нужно перебрать, с левой стороны суппорт перебирался месяц, но буквально через 50 километров заклинил. Так, замена масла, фильтров, шкварня прошприцевать, зарядка аккумуляторов проверить, вот и вся прессовка кулера. Такие дела. Так, ну что, помпа действительно бежит, да? Видно прям хорошо. Помпа замена. Все бежит. Да, замена. По роликам пока ничего не вижу. Сказать не могу. Начнем отсюда. Спереду сейчас. С помп. С роликов, с вискомуфтом и тому подобного. Смотрим, что нас ждет там. Так, кабину подняли, в общем. Ну, тут видно, что бежит прямо из-под корпуса. Причем хорошо бежит. Ну, вот, приехали на регулировку клапанов, как обычно, все не мыто, блядь. Что за люди, сколько можно раз объяснять? Ты едешь, блядь, делать мотор, так, ну, блядь, ну хоть как-то это надо споласкивать, а? Ну че за дела? Ну что, начинаем. Сливаем антифриз и полезем туда уже под капот. Все? Так, ну что, мы сняли, в общем, вискомуфту. Не вижу я тут особо до чего можно добраться, вернее. Паразитка нормальная, антигуха, ну, более-менее еще тоже. Ступица вискомуфты, тоже я ничего такого не вижу, перекатов нету. Все хорошо. Помповые ролики тоже и натягуха, и тоже нормально. Генератор тоже вроде шибко вопросов нет, все крутится. Компрессор тоже. На что жаловались, не могу понять. Где-то кто-то ёбнулся. Ничего не можем найти. На вискомуфте, на самой подшипник тоже нормальный. Что надо было? Может, влага какая-то была на ремнях или еще что-то? Ну, не вижу я тут. До чего? Ладно, помпу все равно снимать. Помпа-то бежит. Так, снята помпа, значит. Ставилась она уже на герметик, я вижу. Вот, ну, так вот визуально, что-то бы по ней сказать такого. Ничего нет. Да, бежала. Вот. То ли резинка здесь старая какая-то, она уж прям больно вдавленная за подлицо, аж прям с корпусом. То ли чё. Непонятно. Непонятно. Ладно, сейчас будем созваниваться с владельцем. Что менять-то? Все вроде как доброе. Все вертится, все крутится. Вот, без особых проблем. Ну, не знаю. Будем звонить, узнавать, что менять, что не менять.
Так, сейчас залезем сюда, посмотрим, что у нас тут имеется. Ну, вроде бы. Шик, смотрю, криминального-то ничего нет. Ну, тягуха здесь тоже. Хорошо себя чувствует. Так, ну в общем будем менять только помпу. Помпу привезли нам Хепа. Так, Хепу, значит, вот его номер. Крыльчатка здесь стоит металлическая, в отличие от этой, здесь стоит пластиковая. Фиганка замороженная. Привезли еще вискомофту, но ее менять не будем, к ней вопросов нет. Подшипник там нормальный, так что менять ее не будем. Заменим только помпу, получается. Ну еще кронштейн привезли целиком в сборе. Тоже надо его заменить. Там больше нет ни фильтров. Так, ну что, помпу установили, сейчас ставили вот ремень обратно. И я все-таки нашел, что скрипело. Не знаю, как показать. Так вот видно будет, не видно. В общем, вот. Натяжитель сам. Ролик-то добрый. Ну, что с фокусом сегодня у нас? Вот. Сама натягуха. Сам механизм, сама пружина, вот она и скрипела, видимо. Она же постоянно вот так в работе. Вот она и скрипела. Ну это... Сами ролики-то получается не при делах. Сейчас что-то будем делать с этим теперь. Ну, новую натягуху буду ставить дайковскую. Что здесь стояло? Сейчас попробую посмотреть. Ну, точно не дайка. Что-то другое, потому что исполнение другое. СК что-то. Короче, непонятно. Но исполнение разное. А тут вот тоненькая пластмассовая, здесь прям широкушая. Ну, вот здесь ролик двойной, здесь ролик цельный литой. Вот. К нему вопросов нет, сам ролик крутится, а вот механизм вот этот вот скрипит. Ну, соответственно, делает нервы. Потом, если не забуду, отмою, посмотрю, что там. Что ты там гасишь? Так, ремни еще тоже в хорошем состоянии. Тут ничего такого не вижу на них. Ни заусинок, ничего такого еще. Ни порванных мест. Абсолютно хорошие дорожки. Тоже трогать их не будем, оставляем. Владелец сказал, если еще походит, то оставляем. Трогать не будем. Окей. Так, ну что, оттерли, в общем, название. Название у нас SNK. Вот. Вроде видимых износов я такого не вижу, но скрипит, сами слышали. Вот, ну SNK, конечно, я бы не стал рекомендовать ставить вообще, в принципе. Ни ремни, ни
ролики. Вот Так, обычно- такое себе. Так, я уже тут все поставил, в общем, на тягуху натянул. Все стоит. Сейчас вворачиваем. Шпильки у нас вывернулись. Шпильки из ступицы, получается, вискомуфта. Сейчас Сергеич выворачивает туда шпильки обратно. И потом уже будем садить саму вискомуфту. Вот, но СНКовские вот ремни ролики, говорю, я бы не стал рекомендовать. Такое себе. Качество посредственное. Ставили, пробовали. Долго все это не живет. Не знаю. Сергей что-то пока там шпильки выворачивает. Поставил сливаться масло. Тут еще замена масла, ТОшка. Так что пусть пока сливается, пока мы там вверху колдуем. А ты поставил там уже все? Да. Да. Ну, вискомуфту осталось только мне эти провода. Вискомуфту провода прикрутить, да, разъем поставить. Ну и саму вискомуфту прикрутить. У нас синий есть клей? У меня в наборе, по-моему, лежит. Так что пока пусть сливается. Надо просто не знать. Так, прикручиваем вискомуфты, все гаечки. Ну, соответственно, на резьбовой фиксатор. По-другому никак. Надо, чтобы фиксатор там был. Так, что, с вискомуфтой мы, в общем, разобрались. Все это дело прикрутили. Помпа новая. Все, сейчас будем регулировать клапана. Так, ну что, снял клапанную крышку. Ну, здесь довольно-таки такой гуталиновый гуталин. Не знаю, что за масло такое. Вот, и в какой период его меняют, но пробег вроде небольшой, а мотор прям сильно-сильно такой уже прям. Это уже даже не лак. Такой прям гуталин. Так, ну кронштейн действительно сломан. Трещина, вот она прям здоровенная. Поменять его следует. Так, ну что, с клапанами тоже разобрались, все отрегулировали. Впуск 0,5, выпуск 0,7. Все, переходим дальше. Сейчас у нас что? Масло слито, остается поменять фильтра. И с ТОшкой тоже разобрались. Потом будем переходить уже непосредственно на суппорта. Так, опрессовываем, значит, интеркулер. Он вроде как даже тут свежий стоит. Пока вообще ничего не вижу. Что там наверху тоже дыма нигде нет? А? Наверху тоже дыма нигде нет. Ну, у меня только дымится, все. Ну, тут тоже вот все вообще. Нигде ничего я тут не вижу. Тумана нигде нет. Тут задымил. Ну все, глуши. Это сейчас.
Бесполезно что-то. Я сам сгорел, нахуй. Бесполезно что-то тут искать. Дымило бы так. Дымило бы, так сразу дымило. Давление там не так. Сам сгорел. Нет, ни с патрубков, ни тут с коллектора, нигде ничего нет. Все нормально. Все везде хорошечно. Ну-ка тут отцепи, тут дым пойдет. Да пойдет оттуда, знаешь, только что тут перестал. Да? Здесь отцепили. О, как он оттуда выходит красиво. Так, ну видно, что здесь люди были. Смазка свежая. Колодки новые. Стоят. Брать надо, чтобы не съебались. В тех заданиях написано, что месяц назад он перебирался, но какие-то проблемы с ним есть. Сейчас сводилку на свистили, посмотреть, что там не так. Вытащили колодки, но с направляйками тут вообще проблем нет. Я не знаю, что людям не понравилось. Снять эту, проверить механизм. Ну, давай снимем камеру, что. Как механизм работает. Что не понравилось людям? Все очень даже симпатично здесь. Входит и выходит. Ничего не кусает. Что им не понравилось, не могу понять. Ладно, сейчас камеру открутим, посмотрим. Может там что-то есть. На тему что не есть. Так, в общем, по суппорту. Что мы сделали? Поменяли цепочку, цепочка слишком вытянутая была, и поменяли механизм подвода. Стоял еще родной кроновский. Ой, кроновский, говорю, блядь. Да, Кнор Бремзы, кноровский. Тут уже вот пытались под шарик подбивать. Прижимать это все дело пытались. Тут уже стопор вон. В общем, надо было его заменить и все. А так все в целом в суппорте там в порядке, все там сухо, тепло, светло, так что все там больше брать нечего, вон даже там видно, вон стеночки все чистенькие. Так, ну, с правой стороны тоже аналогично, как бы тут тоже к направляющим никаких претензий нет. Все ходит, там именно указывалось в задании-то, что направляющий, но ничего тут я не вижу, тут все хорошо, суппорт сводится, разводится без особых каких-то проблем. Я нажимаю, подвод работает, пыльники здесь тоже вижу, смотрю, новые стоят. Уже не могу я найти, к чему тут докопаться. Все работает. Единственное, вот крышка здесь стоит не такая, как должна стоять. Крышка должна быть заподлицо. Не знаю. Вообще у меня вопросов нету. Так, ну что, в общем, здесь мы все поставили на место, сразу прошприцевали. Вот, тоже просили, указывали, чтобы прошприцевали. Все причем пробилось хорошо и вверх и низ. Вот так вот должно быть. Такая заглушка должна быть в суппорте. Вот здесь немножечко стоит не такая. Ну и бог бы с ней. Главное, чтобы работала. Так, ну что, автомобиль запустили. Ошибок активных никаких нет, но сейчас все равно подцепим диагностику, посмотрим, почему автомобиль так плохо едет.
Воздух пошел качаться. Холостые вроде ровные, устойчивые. Посыпемся, посмотрим. Так, в блоке двигателя видим 5 неактивных ошибок, и в EBS тоже одна. Так, связь иммобилайзера, переключатели педали, датчик уровня масла, давления. Ничего такого. Так, журнал двигателя открыл. Внешнее давление показывает маленькое какое-то, 990. И относительное давление наддува что-то прям в минус ускакивает. Давление топлива пятерку свою давит. Давление масла 4,5. Туда-сюда скачет. Так, охлаждайка 38. Так. По цилиндрам тут вообще все хорошо. Больших разбегов никаких нету. Тут прям все хорошо. Так, надо залезть, значит, в давление. Так, ну питание на датчик приходит, 5 вольт, есть такое дело. Единственное, что вот надув как-то в отрицательную сторону. Подскакивает. Что очень неправильно. Так, это у нас EBS 2. Ну, ошибка неактивна. Датчик скорости колеса задней левой. Провод датчика КЗ на массу. 20.01.26. Так, давайте посмотрим проверку компрессии. Ждите, так. Условия. Давай, крути! Хорош! Так, ну разбега никакого нет. Везде 99, 99, 99, 100, 99, 99. Это хорошо. Сейчас, наверное, что, запускать, наверное, надо его? Жми и держи! Это первый раз. Осталось 5.
Отпускай! Пока нет. Так, первый 100, 97, второй 97, третий 95, четвертый, пятый 96, шестой 97. Глуши! Так, давление масла на заглушенной 0,1, то есть датчик рабочий. Часто болезнь у них, но здесь все хорошо. Так, напряжение батареи 28,2. Зарядка присутствует. Так, ну что, фактическое давление, количество топлива тихонько падает с прогревом. Вот. К топливу, мне кажется, здесь меньше всего проблем. Уже 58 нагрелось, давление троечку 3,7 давит топливо. Давление есть. Единственное, вот относительное давление наддува. Вот, мне кажется, вопрос тут больше к турбине, чем к топливной. Дискомуфта вращается. 525, грубо говоря. Ну, здесь все тоже более-менее. Тест проверки вентилятора, то есть вискомуфтов. Потеря вентилятора 4 с копейкой. Скорость вращения 1400. Скорость двигателя 1,5. Все, в общем, сейчас удаляем все ошибки. Вот, я думаю, что вопросы больше здесь к турбине, чем к чему-то еще. Кулер опрессованный. Топливное вроде более-менее, так что, мне кажется, тестить надо турбину. То есть грузить ее и с грузом куда-то шпарить и смотреть, делать тест. Как-то так вот. I'll be back. Stay here. I'll be back.